И дайте себе время. От чего-то может быть первичный эффект там, через день-два, неделю, а что-то требует месяц, два, три. Если вы начинаете принимать, и вы проинвестировали в это уже месяц, а вас предупреждали или указано в аннотации, что может быть месяца два-три программа, и вы такие через месяц решаете, ну, что-то не очень идет, вы уже проинвестировали месяц, и вы на полпути, организм начинает к этому разворачиваться, помните, говорили в начале, и вы это прерываете. То есть некоторые вещи, они действительно, особенно натуропатические, они требуют времени, чтобы тело начало давать результаты и отклик. Это тоже важно знать и помнить. Дорогие друзья, надеюсь, было полезно. Делитесь роликом. Спасибо и пока.